Доброго раночку, мої шановні друзі, мої глядачі, підписники, гості мого каналу. З вами я Галина. Сьогодні у нас 4 травня. І подивимося з вами по областям. Ситуацію по областям не дивилися ще, так, на травень місяць, ну або на першу половину травня, да, на 2 неділі подивимося. Так, ну и починаємо. Львів. Що чекає Львів на ближайшие две недели. Львів, Львівська область. Львів может быть прилет болезненный. Неправильное действие. Бедственная ситуация, кризис и может быть прилет. Львив, Львивская область. Ривны. Еще чекаю Ривны. Ну, ревна тоже может быть что Потому что дьявол, нарушение данного слова, и борьба за выживание, и карта горя. Как бы тут перемены идут, да, бедственная ситуация. Тоже может быть что-то. Прилет может быть, может зибьют, потому что там карта дела увенчается успехом. Але загроза е. Волынь. Еще чекаю волынь. Волинь, прильоти. Прильот і спустошення. Прильот і спустошення. Що <coughs> такое з голосом? Так, Хмельницьк. Що чекає Хмельницьк? Хмельницька область. Так, Хмельницк. Ну, Хмельницк тут стабильность. Помощь хорошая. Ну, и какая -то загроза тоже ее все плохие приметы и как бы карта прилета. Ну, а по это перемены хорошие, перемены. Загроза Е. Хмельницк. Ивано-Франковск. Що чекая Ивана Хранковск. По обстрелам на ближайшие две недели. Ивана Хранковск. Хорошая карта. Нет, тут нормально все. Тут хорошая карта. Кропивницкий. Кропивницкий еще чекає на ближайшие две недели. Неприятна неожиданность может быть. И разрушение кропивницьке. Тут обережно. Винниця. Що чекає винницу на ближайшие две неділі. Може бути прилет. Прилет, испустошення, все. винница обережно. Ну, решение Да, карта страхи и может быть прилетит что-то в виннице. Ну или область, или винница. Я дивлюся все вместе. Так, Житомир. Житомир. Что чекаю на ближайшие две недели? Ну, страхи есть. Прилет может быть. Житомир может быть прилет. Азарт такой, азарт Житомир. Загроза Е. Одесса. Еще чекаю Одессу на ближайшие две недели. Одесса. Подвешена еще. Одесса нерушимая. Это бесполезная суета вот это. Хорошие перемены, все колесо фортуны, хорошие перемены и нерушимо Одесса. Эх, ох, сейчас. Ну, еще подвешено. Это так, так. Дорого платы Одесса. что там. долгие проблемы. Несоблюдение данного слова. Ну, опасность есть, но это такого не показали. Цель на разрушение таких и удара какого-то. И просто, просто опасность. Киев, Киев, еще чекая на ближайшие две недели. Тоже еще подвешена ситуация, нестабильность. Киев, может еще при прилет неудача и карта чище может быть прилет. Так, черкасы. Черкасы еще чекает. На ближайшие две недели. Под контролем. Бедственная ситуация черкасы. Кризис и бедственная ситуация. Подвешена еще. Подвешена. И это хитрости обман. Ну, перемены идут. Перемены. Але тут ось все о... башня перевернута, звісно, але все одно бедственна ситуація і кризис. Обережно. Це що я дивилась, Черкаси, да? Дніпро. Місто Дніпро. Що чекає на ближайшие дві неділі? Дніпро. Не про перемены и хорошие признаменования и облегчение страданий. Вот карты. Договор. Ну ще страхи есть. И вообще якийсь прилет может быть. Але вот тут хорошая карта у Шесть карт. Хороші. Ну, ще обережно. Ще може бути. Може не долетить. Ну, если показали, то загроза є. Так, Запоріжжя. Запоріжжя. Ще чекаю на ближайші дві неділі? Запоріжжя. Недовір'я ще, болезненно. Плохі примети і удар. Запоріжжя, от, от тут показали удар. Хоть і защита, хоть і... Это удар за Парижье, может быть. Так. Херсон. Еще чекаю на ближайшие две недели. Херсон, дьявол, критичный момент. Перемены идут. Ось, приятное удивление и хорошие перемены. А еще что-то дьявол и критичный момент. Перемены йдуть. Терпения вже нема у людей. Все. Какое-то одиночество. Тирания, критичный момент. Ну, все завершення йде. Завершення хорошеї перемены и приємне удивления. Херсон. Ще азарт. Ще критичний момент. Обережно, Херсон. Крим. Що чекає Крим на ближайші дві неділі? Крим може бути удар. Прильоти, удари, печать, депресія. Крим, може бути удари. Так, Донеччина. Не окупована Донеччина. Не окупована Донеччина. Під контроль на Україні. Що чекає? Болезні. Карта болезненна. Болезнена є ситуація. жулики під халими. Враждебність. Отсрочка йде, раздраження уже, страхи, там бои, спустошення. Донеччина спустошення йде. Жертви. Ну тут випадають, чи, випадають карти ось. О. І карта перемоги, і колесо фортуни, і карта радості. Але що все, які карти? разногласія, жертви, жертвы, трудное сражение. окуповані, территории оккупована Донеччини, що чекає на ближайшие две недели. На они тоже все хаос, но я тут не поняла. Обнуление и от, отъезд. Корабль. Хаос. Хорошие новости. Предложение. Переход в другое состояние. Тоже борьба за выживание и разрушение. Корабль все стоит этим, <coughs> уход, а еще все разрушение, борьба за выживание, неудачи, как перемены хорошие и уход, уход врага, ну пока еще там опасно, еще разрушение. Так, Луганск. Еще чекаю на ближайшие две недели. Ой, там сколько жуликов, подхалимов, враг, шпионаж. Неприятная ситуация. Еще чекаю Луганск. Что-то так показывает Луганск до дому. Хорошие перспективы. Восхождение. Серьезное вмешательство. Карта радости и карта дома. Луганск. Жинка якась помогает. Ну там ще тирания. Обережно. Ну, не, подвешена еще. Но подвешено, але что що дому Хорошие перспективы домой. Завершение этого всего. Помощь хорошая. Ну, пока подвешена, на раздорожье. Луганск. Пока подвешенная ситуация. Так, суммы. Еще чекаю на ближайшие две недели. Суммы. уже прям карта хорошая. Есть карта справедливости колесница. А тут все неприятная неожиданность может быть. И печаль, депрессия. Тоже перемены идут. Еще ненадежные и неприятная неожиданность может быть. И все дьявол. Еще барежно суммы. Перемены хорошие. Что-то показывают везде. Так. Полтава на ближайшие две недели. Полтава еще чекает. Полтава. Полтава негатив. Нерушимо тоже. Необходимость в охранных действиях. Хлопцы по умному. Так, так, так. Полтава. Укрытие. негативе укрытие. И сильный враг. Гнев. Алладила увенчается успехом. Новые перспективы усталость уже тоже истощение карта перемоги что везде перемены хорошие ну так показывают карты что показывают то и говорю сама наведумляю. кто там пишут там брехни не надо брехни какие брехни так Чернигов черниги что чекаю на ближайшие две недели книги тоже перемены идут так азарт еще есть защита хорошая выгодная сделка приятное удивление решение решение такие ну как разногласие еще карта страхов и необходимость в охранных действиях Еще мо чому... так дорого оплачена победа. Тут что-то. Чернігів. Якась неудача может быть. Але тоже нужен отдых, восстановление энергии. Такая защита хорошей перемены, хорошее облегчение страданий. Ну, якась там загроза воно ще є, но не показали такого, щоб страшного. Чернігів. Так, Харків. Ще чекає на ближайшие две недели. Харьков. Харьков удар. Прилет. По умеренности. Что решают? Решают. Чрезмерный энтузиазм. Все. И карта конфликта. Прилет. Прям перша карта. Тут все надежно решают. Колесница. Тоже перемены идут. Хорошие. И солнышко. Удачи. Это по умеренности. По умеренности идет. А еще перша карта все вылетела. Конфликта. Прилет. Это Харьков. Миколаев. Миколаев. Еще чекаю на ближайшие две недели. Сила. Так, так, спокойное состояние. На раздорожье. Бедственная ситуация. Спекуляция еще идет. Карта мира и это справедливости. И все Первая выпала. Сила, бесстрашие. Две какие карты хорошие. И удача. Я говорю, перемены везде. Женка, яка помогает вообще. Ну, еще что-то под Еще идет спекуляция, как торги, спекуляция. И что-то неприятная неожиданность. И коса под косы еще, Николай, его бережно. И этот... просылает Днепрорудный чекает на ближайшие две недели дни прородны это запорожская до да? карта радости перемена дома это перемена дома обрыв этому нестабильности вот этой решение проблемы и договор вот это такое обрыв вот этому всему обрыв. И карта радости. И решение такое. И перемена дома. И нерушимость. Вот так и чекаю непрородно. В оккупации до дома. Тернопиль. Тернопель. Еще чекаю. На ближайшие две недели. Тоже перемены прям хорошие. Зрите, какая карта. Тернопиль. Договор. Дома. Договор. Дома. Перемены хорошие. Карта радости. Ничего не бачу, не показывает. Тернопиль, ничего. И Закарпатья. Глянем, и вроде все. Закарпатья. Що чекає Закарпаття на ближайши 2 неділі? Закарпаття. Закарпаття щось удар випав. Дорога заплата і удар. Щось може прилетіти? Так. Да. Закарпаття. Обережно. Там щось якийсь приліт показали, удар. Ну і все, подивилася. Всі області вроді. Може, що пропустила, напишете. Ну, вроді так, всі написані в мене тут. Отак от, от показують хороші зміни. Поживем, побачимо. Так, все. Дякую вам за увагу. Дякую за перегляди, за коментарі. Дякую, що ви зі мною піддержуєте мене, підтримуєте. Все, гарного вам дня, миру та добра, до побачення.